Ранок 13 вересня почався з неприємних дзвінків майже о шостій ранку до нашої редакції, як засувалось до всіх ЗМІ. Люди скаржилися на те, що погано себе почувають на першіння в горлі. Що ж сталося? Нам вдалося дізнатися о десятій ранку у малій залі виконкому. про своєчасність попередження населення міста про викиди на СКЦ говорив і міський голова Володимир Абрамов. Тож дивіться у нашому репортажі жалоби жителів На горячей линии на телефон исполкома, в том числе обращение на приемный покой по факту отравления парами неизвестного газа в городе Желтой Воды в Старом микрорайоне. Лично я на работе был примерно без 15.07 утра. На автомобиле своем проследовал в Старый район и также ощущал запах этого газа, жжение во рту, забывание, забывание дыхания и так далее. По предварительным данным представителей Восточного ГОКа, якобы ночью под утро была попытка пуска сернокислотного завода. В связи с тем, что пуск не получился, с какой-то аварийной там или непредвиденной ситуацией произошел выброс газа. Сейчас они пускай сами доложат, специалисты, я боюсь ошибиться, потому что если я сейчас скажу один газ, на самом деле будет другой газ там, и так далее. И так далее. Мною лично было принято решение: с утра в учебное заведение, которое находится в поле действия этого распространения этого газа, это гимназия, детей отпустить по домам, чтобы там не произошло с детьми какой-нибудь несчастный случай, распоряжение издано. По всем остальным объектам города, никаких жалоб и заявлений нету в плане того, что облако этого газа распространялось именно в Старый район. Неблагоприятные условия, которые связаны, сопутствовали этому событию, незначительный ветер, и этот незначительный ветер был в сторону города Желтой Воды. Ну, жители города Желтой Воды, которые здесь родились, как и я, так и те, которые живут достаточно давно, знают, что при пуске серокислотного завода часто бывают непредвиденные ситуации связано с тем, что по большому счету сернокислотное производство, тот завод, который здесь, это, если я не ошибаюсь, польский проект, он должен работать непрерывно, то есть включать-выключать такие производства, как правило, не предусмотрены. В связи с тем, что у нас непрерывное производство на сернокислотном заводе не происходит, но меня специалисты поправят. Ну и возникают такие ситуации, которые связаны с усталостью, с, с, с потерей прочностных свойств, в том числе трубопроводов. На сегодняшний день, если я правильно понимаю ситуация стабилизировалась, потому что любой газ он теряет концентрацию свою, даже с небольшим ветром, и ситуации, связанных с опасностью для жителей, никакой нету. У меня здесь есть единственное обращение на приемный покой представителей СМСЧА. Проняв Лиан подтвердил, что действительно этот человек обратился на приемный покой с подозрением на отравление, на отравление неизвестным газом. Но ну, под вопросом, потому что действительно, пока медики не могут уже установить, какой именно газ повлиял на этого человека верхние органы дыхания. Я хотел бы сейчас предоставить слово специалистам Восточного ГОКа. Здесь у нас присутствует Жуков Гунько. Стоп, Да, да, извозчиков присутствует как членка нашей комиссии, а потом специалисты будут давать разъяснения. Я по организационному вопросу вначале сразу хочу оповестить всех. Согласно классификатору чрезвычайных ситуаций и значит, всем параметрам регламента работы сернокислотного производства, поломок на сернокислотном в момент запуска не произошло, аварийных ситуаций и аварий нет. Согласно классификатору чрезвычайных ситуаций по параметрам чрезвычайной ситуации нет и не наступило. Значит, что касается оповещения о запуске сернокислотного производства. Согласно нормативных документов, Восточный горнобогатительный комбинат обязан оповещать о запуске сернокислотного производства СЭС. Согласно решению городской комиссии по чрезвычайным ситуациям, было принято решение дополнительно в момент запуска оповещать наш отдел ДСНС, исполнительный комитет, СМСЧ, специалистов, заинтересованных значит, Восточного ГУКа и городской отдел, наш внутренних дел. У меня есть все уведомления о том, кому отправлено оповещение, я в материалы комиссии готов значит, приложить эти оповещения. По регламенту работы и по мониторингу ситуации значит, наши специалисты готовы доложить. У меня все. Спасибо. Первоначальный запуск производства планировался на 12 часов 12 сентября. Процесс пуска сопровождается определенными технологическими действиями, связанными с потреблением газа, разогревом Значит, технологического оборудования, серной печи, моногидратных абсорберов. В районе значит, 8 часов вечера 11 числа при процессе разогрева был, были обнаружены неисправности в работе котла утилизатора, которые требовали приостановки пуска и выполнения определенных подготовительных работ, что и было сделано. После того, как эти мероприятия были выполнены для продолжения пуска, вчера в 12 часов дня возобновили прием природного газа, его сжигание и разогрев технологического оборудования в том числе печи, в том числе ну, другого сопутствующего оборудования. Пуск сернокислотного производства к пуску сернокислотного производства приступили после того, как необходимые показатели по температуре, по температуре футеровки, по концентрациям кислот достигли регламентных показателей. Эти эта процедура продолжалась до 11, до 23 часов вчерашних суток, 12 числа. С, 12, с 23 часов по достижении определенных параметров был остановлен процесс разогрева, подготовки пуска. И приступили непосредственно к пусконаладочным работам перестановки технологических шиберов. В районе 0 часов 30 или 20 минут подготовительные операции по пуску были завершены и значит, непосредственно приступили к пуску. То есть подали рабочие среды на оборудование на серную печь. Вот эта остановка наша, нашего производства, которая длилась с середины августа по начало сентября, она сопровождалась выполнением определенного большой, довольно большого объема ремонтных работ по футировке циркуляционных сборников на сушильно-обсервационном отделении. Работа эта была выполнена по договору, она закончена успешно при пуске значит, необходимо было проверить качество этих э, кладки, качество футировки после воздействия на, него, на ее серной кислоты. Значит, такие мероприятия невозможно выполнить э, без при остановке пуска. То есть необходимо было вып, выполнить э, остановку сжигания серы э, значит, и э, осмотр внутренней части футировки сборников. Есть еще один момент, на который я хотел бы обратить внимание. По регламенту, по технологическому регламенту. Значит, пуск сернокислотной установки возможен и допустим при определенных метеоусловиях. Одно из таких условий – это скорость ветра и пуск не должен начинаться при скорости ветра ниже двух метров в секунду при любом его направлении. Значит, пуск вечером, вчера вечером начался при скорости ветра 2,3 метра в секунду по данным центральной пыли газодозиметрической лаборатории. Так, и такое положение дел продолжалось практически до 4 утра. Вот 4 утра, значит, по данным той же лаборатории скорость ветра начала снижаться. Значит, если при стандартной работе уже на нормальном режиме скорость ветра не влияет на количество и выброса загрязняющих веществ, то припуски по регламенту в любом случае выбросы серно-кислотного производства не превышают нормальную эксплуатацию. Значит, в связи с необходимостью значит, выполнения осмотра футировки и в связи с тем, что значит, показатели не достигли нормальной эксплуатации значит, в том числе и мною, и дежурными, которые присутствовали при пуске, значит, было принято решение выполнить остановку производства для выполнения вот этих вот работ. В данный момент выполняются регламентные работы по контролю качества футировочных работ, которые предварительно могут продолжаться ну, еще, наверное, часа 3-4, приблизительно. Сейчас не могу точно сказать, я уехал с производства. При окончании этих работ и при значит, нормальных метеоусловиях, которые позволяют нам пуск, пуск должен был, будет продолжен. Во время работы вот, с часу, вернее, с нуля часов, выполнялись контрольные замеры по технологическому оборудованию и по подфакельному пути. Это направление распространения факела с выхлопной трубы. Значит, по данным Центральной пелегазодезометрической лаборатории, направление распространения факела было в сторону Веселой Ивановки. Казакова дачи в Веселой По их данным, превышение ПДК в этих районах под факелем пути не было. Но запах присутствия этих веществ вредных, а это смесь СО2, смесь испарений серы, они присутствовали. И аналитически их определить можно было. Людей, которые Участвовали в пуске непосредственно на производстве, которые получили какие либо отравления или ожоги у нас на производстве нет. Все люди кончили рабочую смену и разъехались по домам. У меня все. Петрович, да. Сюда было направление ветра. Значит, приземный слой. Он э, шел в сторону города, приземный, а выхлопная труба, э, факел от выхлопной трубы был направлен в сторону веселой ванки. Ну, то есть все равно на населенной пункте, которая находится в пределах городской Да. А почему нельзя было просто для понимания, почему нельзя было отложить, по крайней мере, адаптацию направления ветра, который идет в сторону полей силожунтой, которая находится на расстоянии 18 метров желтой Может, это пояснить? Регламентом нашего производства э, определя, ну, регламентирован только скорость распро... ветра. Не направление ветра, а скорость. И а поэтому... Я хочу понять, почему не дождались более благоприятных событий для запуска? Что-то эти же является являются наивысшей ценностью. Почему? Обычно я понимаю запуски, я когда вижу эти запуски, они э, при скорости ветра, так понимаю, метров 5 в секунду, не меньше, и они направлены эти ветра в сторону села Желтого, которые находятся на расстоянии 18 метров от города. В данном случае были неприятные условия, скорость ветра плюс-минус поверхность 2-3 метра в секунду, это небольшая скорость, и плюс разница на ветра, ну, тем более на веселый ванну, вы помните историю 2007 или -го, такого года, Что же самое? Они Олег вы можете праздник? Почему? Почему? Мы не подождали. Было приятно. Да, скорость ветра была критически низкая, но все-таки она позволяла нам выполнить запуск. А значит изменять, вернее, ну ожидать изменения ветра по данным интернета. Направление такое же и сейчас остается, и в течение дня было бы. Преподович, ну вы как с вами взрослые, я тоже сегодня ощущал запах этого, я так понимаю, это сернистый ангидрид, все-таки наверное, с двойки серы было. Я так понимаю, если ваша лаборатория же ваша мерила, да? да? Наша и центральная пылегазодезиметрическая лаборатория. Вашего реактивной лаборатории. То есть я имею в виду об адаптивности, это ваша лаборатория. Да. Первый реактив, правильно? Да. Представители СЭС не верите, не поздоровались? Не Я просто к тому, что, понимаете, когда в лаборатории верите, говорит, что все в пределах, а я лично сам ощущаю, что есть проблемы с дыханием, забивается, то я понимаю, что что-то здесь не в порядке с замером или точку неправильно выбрали. Нет, Владимир Васильевич, ну так, утверждать нельзя, откровенно говоря, согласно технологическому регламенту, вот я вам объясню, высота трубы 180 метров. Есть приповерхностные воздушные потоки и есть высотные, которые больше, выше 50 метров. Да? Ну, соответственно, начальная скорость ветра, как сказал начальник цеха, составляла порядка 2,3 метра. Ну, потом к утру эта скорость ветра стала, конечно, снижаться, практически до, до штиля. Ну, что бы я хотел сказать, что Согласно технологического регламента, согласно технологического регламента, наша ведомственная лаборатория осуществляет контроль как под как под факельно, по направлению факела. Ветер был северо-западный, действительно. В момент пуска при первом отборе под факельном была зафиксирована скорость порядка чуть больше 2 метра, 2,1 метра. Понимаете, мы не ожидали, что наступит вот такая погода, то есть ветер перестанет дуть. То есть. Поэтому мы отобрали на расстоянии одного километра, это граница санитарно-защитной зоны, на расстоянии двух километров и на расстоянии трех километров подфакельно. Кроме подфакельного отбора осуществлялся отбор качества атмосферного воздуха, это на Веселой Ивановке по направлению метра, ну как бы близкого, самой близкой части насел... города Желтой Воды, которая находится от серно-кислотного завода. При контроле параметров действительно не было зафиксировано превышение как по серной кислоте, так и по сернистому ангидриду. Но э, действительно в воздухе ощущался очень сильный запах серы, серных соединений. Это не значит, что это было превышение сернистого ангидрида или серной кислоты. Если бы было высокие концентрации серной кислоты, то есть СО3, это бы, конечно, оно бы ощущалось на, на теле жителей города. А так, скорее всего, что от пары от склада серы, где за сернистый ангидрид, это сернистый ангидрид, понимаете? А так? Ну, концентрация, допустимая концентрация, если кто не знает, она составляет 0,3. Это как бы разовая концентрация при отборах. Да, да, это разовая. Мы фиксировали это концентрации сернистого ангитрита, как при подфакельном и по населенным пунктам, где-то на уровне в 10 раз практически меньше. К сожалению, действительно не приняла участие в отборе наша СЭС, хотя и извещение о начале пуска ей было направлено. Поэтому ведомственная лаборатория есть ведомственная лаборатория, но ну, всегда для контроля. Конечно, мы готовы вам официально предоставить. Время замеров, когда вы замеры, точки замеры, и вот подфакельный, Казанула. подфакельный отбор начал осуществляться в час час двадцать. Содержание серной кислоты при концентрации 0,3 ПДК в населенных пунктах концентрация составляла 0,205 мг на метр кубический. Вот так, только... Это один километр, это граница санитарно-защитной зоны. Это, это это, в, это приземный слой в районе высота, э, высота. казакова э, казаков 2 адрес если говорить высота, высота на а уровне полутора, полутора метра выбирается а на это уровне это пол... -руда, Там, в, проезде, в районе восток руды не было а а второй, вторая точка была это в районе второго магазина это два километра и третья... Там второй магазин у нас, вот здесь как вниз только опускаясь. И третья точка, это было по, в районе по улице Красноармейской. Вот эти вот точки отбора. А по адресам, по адресам, это отбор осуществлялся, первый отбор 2 часа ночи осуществлялся улица Степная, дом 3. Улица Степная, дом 3. И 4 часа 15 минут отбирался опять же улица Казакова, дом 5. Вот человек, который пострадал, он пострадал в таких многих жалобах, в которая прилегает к территории общества с ограниченной ответственностью Восток Руда. Я лично где по улице Восломарка, до Костера. Вот именно в этом районе, там, где находится Восток Руда, да, было это Там замеры были и не было. Нет, там замеров не осуществлялось. Значит, функции державного нагляда, переданных в, в службу. Лабораторный центр выполняет лабораторные исследования. исследования и ведет там мониторинг заболеваемости. Ну, короче, выполняет лабораторные исследования. Заявка на проведение лабораторных исследований поступила нам сегодня около 7 часов утра устно по телефону, поскольку на все эти исследования есть державная программа. На третий квартал текущего года плановые исследования вообще не проводились, потому что в державной программы, державного замовления нет. Те предыдущие кварталы, ежеквартально проводилось исследование в стационарных точках по городу, превышений не было. Что касается сегодня нестандартной ситуации, должна была поступить заявка на нашу администрацию в Петровский областной лабораторный центр. Ее не было. С 7 часов мы начали отбор проб. Сейчас проводим эти исследования. Вот такая ситуация. Ну и если можно еще пару слов, что касается запуска, я считаю те годы, когда работала Дерсон и Писун, всегда проводился забор с сотрудниками, потому что надо понимать, что я не хочу там говорить что-то плохое, но ведомственная лаборатория есть ведомственная лаборатория, понимаете? Кто платит деньги, тот и танцует под эту музыку. Это с этим разом, не один раз сталкивались. И второй, конечно, момент, мое такое мнение, как специалиста санитарной службы, о том, что все-таки эти запуски должны проводиться при соответствующем направлении ветра, скорости ветра, потому что в такую безветренную погоду. И, к сожалению, они, как правило, всегда проводятся ночью. Все вы прекрасно знаете. Поэтому считаю, что нужно в решении протокола записать такую информацию о том, чтобы проводился лабораторный контроль за исследованием внешней среды вовремя и по факту, и особенно у нас касается селительная зона. Ну і, звісно, в плані запуску погодних условий в серйозному очікувати. Роблю висновок такий, що все починається, як то кажуть, оповіщення. Не було оповіщення. І навіть якщо там дійсно немає аварійної ситуації, люди не були попереджені, населення не було попереджене. І тому фактично в місті почалася паніка. Тому що не було зроблено як слід оповіщення кого. Не було оповіщення, ми маємо такий результат. Оповіщення 12 числом. 12. 12 было Остальные все 8 числа. по доповедям Тарасович, наверное, мою бытность, насколько я помню, даже в газете Желтоводский вести» или трудовой славе было сообщение о том, что такого-то планируется путь сырных кислотного завода. Это вообще красиво, вообще классно сделано, правильно. В данной ситуации, наверное, целесообразно действительно принять предложение людей, которые имеют большой экспириенс. И действительно, перед каждым запуском сернокислотного завода, потому что это событие достаточно, скажем, серьезное с точки зрения экологической ситуации напряженной, технически напряженной, учитывая возраст оборудования, СКЦ, вот это, которая работает линия 77 или 78 год. 86-й 86 год, это польский проект же, да? Та, которая была 70, трубу убрали уже. 1984 -го года. То есть, в принципе, достаточно старое оборудование. Работать в таком режиме, я правильно понимаю, по технологии не совсем правильно. То есть оно в рваном режиме работать не может. Должен работать все-таки непрерывном режиме. Поэтому есть предложение, действительно, сейчас его на обсуждение поставим. Перед каждым запуском, все-таки вам не трудно будет перед каждым запуском оповещать нас за благовременно, хотя бы за несколько дней, за день даже, что мы собрали комиссию МЧС, напомнили опять каждому последовательность его действий. Опять же, на эти запуски люди, которые не ваша ведомственная лаборатория будет производить замеры в городе и быть на готове, нет у вас возражений? Валерий нет. нет? Это первое. Еще предложение у меня следующее. В данном случае я усматриваю, уже как, не как городской голова, как, как юрист, усматриваю э, события, которое подлежит расследованию в соответствии с постановлением Кабинета Министра 22 марта 2001 года номер 270 порядок расследования и учет нечастных случаев непроизводственного характера. В данном случае мы обязаны это делать, органы местного соуправления, но правда на основании сообщения, здесь прописано сообщение с лечебно, лечебно, лечебного учреждения. Лечебное учреждение в течение суток должно было нас уведомить. Ну, я так понимаю, мы можем и не дождаться. Тем не менее, у нас есть зарегистрировано заявление гражданина, гражданина З который обращался на приемный покой, действительно обращение зафиксировано, и действительно есть запись врача. Поэтому я, скажем так, считаю необходимым сообщить о том, что, скорее всего, если мы примем такое решение, будет, будет проведено, будет, проведено, будет проведено расследование данного частного случая, которое не связано с производством. Потому что я понимаю, у вас основания для назначения расследования в соответствии с постановлением 2011 года о связано с производством у вас нет? Валерий, нет. я Вот такой еще будет разговор. Пожалуйста. Органами досудебного расследования внесены ведомости в единый реестр досудебных расследований по части 1 статьи 241, это загрязнение атмосферного воздуха. На сегодняшний момент начато расследование, назначен процессуальный руководитель. Я думаю, будет создана группа процессуальных руководителей, будет создана следственная группа. И я думаю, мы в ходе расследования данного уголовного производства будут выяснены все обстоятельства, которые, скажем так, повлекли те, те события, которые произошли. Сегодня временно приостановлены занятия в двух учебных заведениях, гимназия и пятая школа. Это место, где более была концентрация этого газа. Детские садики все у нас функционируют. Значит, было дано указание отменить э, прогулки на улице, закрыть все фрамуги, провести влажную уборку. Но нам необходимо, чтобы в протоколе именно по этим зонам... Звучкам... еще раз, я вас попросил с утра вам звонить, да, попросил да? назвать мне учебное заведение, где есть угроза отравления детей. То есть гимназия сразу отпустила. Да. Гимназия с утра в вы договорились с ним, что детей не отпускают, чтобы не сидели в классах, где возможно повышенная концентрация. Обзвонили Дальше, все, все учебные школа. заведения и садики, это у нас гимназия и пятая школа. Какое решение вы приняли? Чтобы официально в протоколе, так как дети... Какие конкретно учебные заведения? Пятая школа и гимназия. Пятая школа? Да. Пятая школа, гимназия, на да какой все. период? Только на сегодня. на сегодня. Есть предложение приостановить занятия, правильно? Да. Приостановить занятия в учебных заведениях, а именно в школе номер 5 и в гимназии, в заведения, где, да. По сведению работников есть определенная опасность с детей. Нет возражений? Прошу голосовать. Это протокола донести. Кто против? Выдержался. Принято. На этом заседание комиссии нашей закончено. Все, спасибо.